В Запорожье инициировали реформу профтехобразования. Ряд училищ планируют объединить в образовательные центры по направлениям. Об этом в ходе брифинга рассказала директор Департамента образования и науки Запорожской облгосадминистрации Татьяна Озерова. Подробнее далее в сюжете. В этом году в Запорожской области отметили 75 лет существования профессионально-технического образования. Около полусотни учебных заведений региона были привязаны к индустрии советского времени, рассказывает Татьяна Озерова. И сегодня их количество и техническая база не отвечают запросам времени. Ежегодно количество учащихся в профтехучилищах и лицеях уменьшается. Только за последние два года в области стало почти на 2000 учащихся меньше запланированного объема, отмечают в департаменте. В связи с этим было принято решение модернизировать систему профтехобразования Запорожской области. Простыми словами, ряд училищ сократят, объединив учащихся и коллективы педагогов. Так в Запорожье планируют уже в следующем году создать два центра профтехобразования по направлениям – металлургия и машиностроение. К примеру, металлургический центр планируют разместить на базе 23-го училища, упразднив при этом 8-е. На сьогодні по машинобудівному центру мова йде ще раз 27 29, 17, 3 вчилище. Так, і в металургійному напряму це 8 і 23. Об'єднання двох училищ на базі 23-го буде Центр 23 й навчальний заклад і в центр професійної освіти 27. Головні центри, головні навчальні заклади були запропоновані роботодавцями. Поддержали инициативу и работодатели, которые постоянно сталкиваются с проблемой подготовки кадров в сфере профтехобразования. Так только предприятие «Мотор Сич» ежегодно трудоустраивает более 300 молодых специалистов на первое рабочее место. Но сформировать заказ на определенных специалистов при нынешнем состоянии профтехобразования крайне сложно, отмечают представители предприятия «Мотор Сич». Группы некомплектны. То есть мы даем заявку нашим училищам набрать 30 слесарей инструментарщиков там 30 токарей, планируя, что эти 30 человек обучатся. И, скажем так, у нас на предприятии есть система преемственности поколений работающая. То есть люди, естественно, увольняются на пенсию по разным причинам. И взамен этих людей мы принимаем молодежь. Так вот, когда набирают группу 12 человек, на выходе по разным причинам отчисляется. То есть мы на выходе имеем не группу не 30 человек, а 5 человек. То есть мы ощущаем кадровый голод. Просчитали и новое штатное расписание педагогов. Резкого сокращения штатов в департаменте образования не обещают. Однако не все педагоги упраздненных училищ будут преподавать. Кого-то понизят в должности, кому-то предложат другую работу. Каждый случай рассмотрят отдельно. Мы не предбачаем великое скорочение, уже все прораховано. У нас очень много вакансий. в системі професійно-технічної освіти, тобто, ми будемо пропонувати викладачам, майстрі, майстрам виробничого навчання, щоб вони переходили в інші навчальні заклади. Ми маємо таку можливість. Ну і зрозуміло, що якщо у людей буде бажання звільнятися, це люди там пенсійного віку. А ми сьогодні, я так скажу, що на камеру, що в нас 30% викладачів. Уже не тільки пенсійного, а позапенсійного віку ми брали показник 65 і більше. Тобто, зрозуміло, що 65 і більше для того, щоб працювати у новому змісті освіти, по-новому працювати, треба по-новому перевчитися. А хто здати перевчитися? Молоді викладачі чи пенсіонери? Тому зрозуміло, деяким пенсіонерам буде запропоновано звільнення. В департаменте образования облгосадминистрации администрации уверяют, на детях эта реформа не отразится. Все, кто получает образование в училищах, продолжат подготовку по выбранным специальностям, разве что уже в центрах профтехобразования. Этот учебный год завершат без изменений. Сейчас проводят встречи с коллективами училищ, разъясняя особенности грядущей модернизации.